Так, ну в общем причина разборки этого автомобиля, рулевой колонки этого автомобиля, это стук где-то внутри рулевой колонки. Ну вот, продолжаем. Значит, причин стука, конечно, в рулевой колонке очень много. И все их, если их все, конечно, устранить со временем, то и стуки прекратятся. В данный момент, значит, мы тут никаких люфтов, ничего нету. Здесь все нормально. Люфт в шлицевом мы уже устраняли с помощью вот такого ремкомплекта. Вот, помните, такое было у нас уже. И это встречается иногда на видео, которые выкладывают в YouTube. Но сейчас проблема. И третья из причин рулевого люфта, вот такие штуки стоят вот здесь вот подпружиненные и зафиксированные, значит, вот такими стопорными колечками. Вот тут они стоят, их две штуки. И в данный момент мы будем устранять люфт вот этот. Вот он. Ну, подбором вот этих пружинных шайб, регулировка устранения люфта. Здесь вот оно люфтит. К сожалению, надо попить чаю и заниматься. Можно и не пить чай, можно сразу заниматься. Ой, стоп. А смазывать надо, нет? Сейчас у нас будут эти все назад, эти штучки. Конечно. Ну я сейчас сначала одну поставлю, потом вторую. Спокойно. Спокойствие, шеф, только спокойствие. Я понимаю, что ты постарел и нервничаешь, но не до такой же степени. Всего на год. Ну какая разница, ты же не молодеешь. Ну что, молодеем, к сотне все меньше и меньше. Ну до сотни да, до сотни да, согласен. До сотни согласен. Между прочим, сегодня смотрел совершенно случай с утра нарвался на ролик в YouTube про это дело. Про жизнь за 50. И там чувак сказал, что... Короче, отверточкой придавливаем. Ай. Еще не попал, ты не попал. Ага. Еще чуть дожимай чуть-чуть еще. Сможешь? Ура! Зашла одна. Попал. Теперь вторую таким же чудным образом. Опа, придавливаем, прижимаем. Давай, нет, да. Ты, главное, жми. Ну, тут вал точно не ходит. Точно, да? Угу. Этот вал точно не ходит. Так, с этим все. Теперь это все вернули на место мы. Теперь какая-то смазочка сюда поставить, да? Смазку. Тут вазелин. Да? Технический. Съесть. Это все должно стоять вот так. То есть что, мы просто одну перевернем шайбочку и задавливаем, да? Парочку. Две? Ну, там же их много. Много, да. Половинка была здесь, половинка. Единственное, нам нужно будет, конечно, это положить ее так, чтобы можно было задавить. Или мы пойдем на пресс? На пресс, конечно, пойдем. Мы пойдем на пресс. Здесь у нас идет первая, раз, два. Теперь здесь 3, здесь
3, 4, 4. Есть по 4. И это вот сверху они, вот эти. Чик-чик. Вот так вот. Все собрали. Вот такие сухари получились. Ты уже перевернул, да, там? Нет, еще ничего не переворачивал, Ничего только не собрал их. переворачивал, да? То есть нам теперь нужно отнести это на Нам пресс. Теперь нам сначала надо посмотреть, как мы будем это фиксировать на пресс. На пресс-то на пресс. То есть одна вот у нас фиксация, а вторая. Там же небольшие будут усилия, это в принципе. Вторая вот она должна, Ну, наверное, где-то быть. вот Тогда надо вот это вот снимать. Да, надо сразу собрать это все, барахло это. Так, оно у нас тут ничего больше не было, никаких. Оно же у нас туда и подпружинивается. Ну, где-то там. Где-то там. Это сейчас, например, тоже Иви, да? За рубль, блядь, там подписка. Так, вот у нас паз подпружиненное кольцо открылся. Теперь мы устанавливаем вот это кольцо. По-моему, в самом низком качестве было 100 рублей. Причем вот А за баллы эти... 1400 с чем-то. Да, вот так вот. А я думаю, нахуй эти баллы куплю я его за 1400. Сейчас сразу примеряем второй. Сюда ставим ее. Вставляем пока раз. Раз. Мы, короче, перевернули два этих пружинных кольца друг другу навстречу. Чтобы они поджимали лучше. Да, чтобы они лучше поджимали рулевую колонку. Оп, одну мы уже поменяли. Одну, а вторую сейчас сделаем. Вторую сейчас выставляет. Рекс. Там сейчас, если туда сдвинуть, та упадет херомантия. Вижу. Поэтому лучше, я думаю, ее просто вот... Так. Дожимай. Ну давай, еще нет, не дальше еще. Угу, дед, подошел только. Пробуй. Ага, тебя загинает в всю сторону. Оп. Все, провалилось. Держи. Шайбочка провалилась. Все, стопор сел на место. Все, давай. По идее, мы вот этот корпус рулевой колонки прижали Сильнее. к наружнему валу. А, господи, с этой стороны я потерял. Так, ну где-то так, да. Теперь пробуем ставить все на место. Все, что открутили. Все, что открутили. Пробуем поставить на место. Угу. Есть раз. Проверяем. Да. Че, как мы проверим? В смысле, Ну, мы она поставим... шаталась вот так вот. Ну, мы на пол поставим ее и Почему? пошатаем Дело завал. как подъездная. Нам не завал надо шатать. Не успеешь, звякни Ну все, нету такого стука. Такого стука нету. Теперь только установка на место, проверка и там уже посмотрим, будет, не будет люфт. Всё. Ага. Нашел откуда эти фигурины. Понял, да? Я нашел откуда выпали эти фигурины. Вот они стоят, смотри. Ну, понял. Понял, да? Вот они. Шлеп. А эти вот отсюда были здесь. А, сухарики, да? Сахарики, да. Раз. Вот то, что мы сейчас прижали, это получается механизм телескопического электровращения, электрического вращения. Короче, регулировка вала по вылету. Электрическая регулировка вала. Да?